Всем привет, меня зовут Татьяна. Вот очередное мое видео о зарплате. Как говорится, не отходя от кассы, я вот в банкомате сняла денежки и записываю вам видео о зарплате. Вот они мои денежки, я их сняла с вот этой вот карточки, как мы это обычно делаем. Здесь 3300 рублей, которые я заработала за прошлую неделю, да, которая прошла у нас в прошлой неделе работы. Сегодня 23 мая, и на сегодняшний день я бы хотела вам с вами поговорить о том, как бы и рассказать вам о том, да, вот как вы мне пишете все по поводу вложений. Значит, вы мне пишите, если здесь вложение, я не буду вступать в эту компанию. По поводу вложений, что я хочу сказать, это то, значит, вот видео у нас было, Наташа Галкина записала, она замечательное видео, в котором она сравнивает работу в нашей компании и работу по найму. То есть тут та работа, где вы работаете на зяде, да? Она сравнивает, она берет калькулятор и считает вам по минимуму затраты, которые вы делаете, работая на, на обычной работе. Это очень хорошее видео, я советую всем его посмотреть, оно у меня на YouTube канале есть. И вторым примером я хочу привести свой пример. До декрета, я сейчас нахожусь в декретном отпуске, вот мой ребенок один, второй мой ребенок, да, взрослый уже, который, значит, я с маленьким ребенком, и сижу в декрете. До декрета я работала в парикмахерской мастером маникюра. И я давала арендную плату ежемесячную тысяч рублей. То есть за то место, где я работаю. И не факт, что я зарабатывала больше. Вот. Значит, ребят, приходите. Это действительно компания, которая платит. Я всех вас очень жду. И надеюсь, что вы преодолеете свои страхи. Всем спасибо. Пока-пока.